У нас сегодня на замере кровля мембранная, кровли, наверное, лет 10 всего. Из очень дешевого материала, потому что идешь, хрустит все под ногами, просто жесть. Так, что мы предложили сделать заказчику? Убираем к хренам эту мембрану, восстанавливаем стяжку, делаем бетонные галтели и перекатываем на два слоя материалом унифлекс. Хотя бы унифлекс. Хотелось бы очень техноластом, мы его тоже просчитаем, а там уже заказчик будет решать сам. Перекатать на все на два слоя, сделать нормальную прижимную планку, и будут люди жить счастливы.